Добрый вечер! Добрый вечер! Сегодня в студии Виктор Гусев. Это не случайно, потому что сегодня праздник большого футбола в Киеве. И мне помогает вести репортаж коллега 101 Сергей Савели. Сергей? Добрый вечер всем шанувальникам по бусятышке нового мячика. Беда снова завитала на НСК Олимпийский. Дан свисток и матч Динамо Киев Реал начался на табло пока 0-0. Я хочу, чтобы украинские болевальники запомнили этот позитивный рахунок для наших футболистов. Реал играет по обычной для себя схеме. 4-4-2. Это два опорных полузащитника, два холбека и плеймейкер под нападающими. Динамевцы Киева выбрали старую схему эвакуации из стадиона. В секторе болельщиков Реала замечен король Испании. Бо его ложи заняли Кравчук, Медведчук и Суркис. Рауль проходит по левому флангу, обходит одного второго, выпускает мяч. Он, казалось бы, уже выходит за боковую, но несмачный в великолепном подкате. Сбивая хлопчика, який подает мячики. Реал атакует удар. Гол! И Шалковский пропускает четвертый мяч от Рауля. И левый боковый вид Демьяненко. в составе Реала замена. Вместо Ван Нистел Роя выходит Дэвид Бэхэм, а вместо Рауля Роналдо... Забрежева надежда, замесь Белькевича на поле изъявляется Тарас Михалык. Ну что же, финальный свисток и счет 6-0 в пользу Реала. До новых встреч. До новых разгромив.